То есть в дальнейшем уже просто осуществлялся монтаж после ремонта. Не видим здесь с вами никаких шлангов, трубок, коробок и так далее. То есть все как должно быть. Здоровская люстра, большая, красивая, наполняет вообще уют и, на мой взгляд, сочетается абсолютно со всем, начиная там от цвета мягкой мебели, да, в отделке из ткани выполнены пуфик, сама кровать, текстиль повторяет этот же цвет, в какой-то степени даже текстуру, и стены